Привет! Вы на канале Юлия и Лиза подруги И сегодня я вам покажу э, а Аксессуары Бэби Бона Бэби Бон одет в Сейчас покажу, мне его тут недавно купили В свитерок Такой синий Тут светлый св... Голубой В такие штанишки полосочки, ну, Адидас. Потом в такой памперс, и шло два памперса. Вот Бэби выглядит так. Тут к Бэби и шло сосочка. Вот такая написано вот. Такая вот, чтоб чтобы пить воду. Для бут вот бутылочка для бутылочки, чтобы пить воду. Такие формы сердечки, крышечка в виде уточки. Чтобы закрывать бутылочку, кашки. Тут я было 4 кашки, я 2 использовала. Раз. Ну, я за две недели использовала 2 кашки, даже больше. Вот, и осталось 2 кашки. Сейчас я ее... вот, вот. вот так вот сейчас я положу. О, две кашки. Вот тут такие кашки. Потом тут такая игрушка уточка. Пищит она. Ой. Вот такое свидетельство. Написано Baby Born. Вот Каролина. Написано ее зовут карамид вот такое вот свидетельство И тут мы будем еще клеить э, фотографию вот потом продолжение Мы уже тут фотографию вот наклеили продолжение каролина 12 11 16 года 3 500 килограммов 40 сантиметров голубые глаза красная па село красное поляла у набережная дом 87 Город Донецк, больница Чайка. Ну вот такое, это нам мами, мамина подруга отправила, сделала. Ну вот такое свидетельство. Потом тут идет такая ложечка. Тут, что тут? тут идет уточка маленькая, вот она. Потом идет мишка и зайка. Вот такая маленькая ложечка. Потом идет такая тарелочка веби-бон bon, и горшочек. Вот такой горшочек. В общем, ну простой горшок. Потом тут еще один вот такой памперс. Потом это такой, ну для это я уже сама нашла у себя дома. Я половину нашла, половину при... прислали. Такая шапочка теплая. Такая еще шапочка. Ну, она осенняя весенняя, а это, а это зимняя шапка. Такая кошечка, и тут написано Кэти. Или Кэт. Потом такая вот пеленочка, но ну, не буду раскрывать, вы видите, какая она. Потом такой бодик. Такой вот сейчас. У меня было еще одно такое синее. Я его что-то не нашла. Тут такой жирафик, слоник, бэби, написано. Такой, в общем, розовый. Потом тут э, распашонка. В виде зайчиков э, такая желтенькая. Вот. Пуговичка застегивается. Ну, в общем, мы и примеряли, уже все подходит. Ну, когда мы ходим, кушаем или еще делаем, она у нас пачкается. Потом вот такая у нас пижама. Это прислали. Да, прислали. Ну, это потом уже на Новый подарили, по-моему. Такая вот пони, звездочка. Такая вот пижамка, в общем, тут воротник леденцы. Потом платье. Тоже на Новогодке подарил Дед Мороз. Да, а, это не только, это другой куклы но она тоже одевает. немного много кукол. Но она тоже в общем носит его. Тут такое, ну вот этот вот такой. Вот. Сейчас вам скажу, если вы знаете, пишите в комментариях, я вспомню и сниму, засниму видео и объясню, что это такое. Сейчас не помню, если вы помните, пишите в комментариях и говорите. По-моему, не, ну не помню, честно, говорить вам врать не буду, не помню я. Вот тоже, это тоже точно такое же, только оно розовенькое тоже не помню как оно называется если вы знаете дорогие друзья пишите в комментариях и подписывайтесь на наш канал вот тут сердечко розненько прикольно. и тут еще одно такое как мне не везет сегодня вот такие но если вы знаете как они именно называются пишите в комментариях подписывайтесь на наш канал это был канал Юля и Лиза подруги Субтитры